Сегодня в работе вот такой вот у нас Samsung холодильник. 3 испарителя. Неработающий компрессор. Но по факту оказалось, что у нас на эвапораторе есть лик. Снова соединение медь-алюминий. Нужно будет сначала исправить, заварить это соединение. Судя по всему, холодильник у нас очень давно не работает. Состояние печалька. Что, будем приводить в чувство.